От Мехмата МГУ до MBA школы бизнеса Университета Чикаго. Топ-менеджер тройки «Диалог», ведущего инвестбанка нулевых. Возглавлял «Ренессанс Инвест Менеджмент», крупнейшую управляющую компанию России, а также банк «Ренессанс Кредит». Основатель инвестиционной компании «Третий Рим». Лучший управляющий финансами по версии Forbes, лауреат премии РБК «Персона года». Директор программы «Экономическая политика» Московского центра Карнеги. Обо всем самом главном в экономике буду говорить с вами я, Андрей Мовчан. Смотрите во вторник в 22:00.